исполнительницу, которая неразрывно связана с Петербургом. Поэт, автор-исполнитель, наша питерская девочка, которая уехала и с успехом покоряет сейчас Москву, и собирает там залы уже, и пишет песни сама, и поет классику. Я думаю, что она еще сама себе немножко, может быть, скажет. Встречайте, Дина Журавлева. Спасибо, Оля. Во-первых, я рада всех приветствовать сегодня нас. Петербург радует погодой, в отличие от Москвы. Я очень рада, что ваши глаза здесь. Я всех вижу. Всех, кого знаю, всех, кого не знаю. Я вам всем благодарна, что вы здесь, сейчас. Видите и смотрите это волшебное действие. Это здорово, что мы здесь. Да, я родилась здесь, я здесь выросла. Совсем недавно уехала в Москву. Там сейчас проходит моя творческая жизнь. Но Петербург я люблю, возвращаюсь сюда. И благодарна Оле за то, что она меня пригласила. Сегодня прозвучит несколько моих песен. Я тоже пишу стихи, я пишу песни. И вы сегодня их услышите, а начну я с русского романса. Я ехала домой, душа была полна в неясно. Для самой каким-то новым счастьем. Казалось мне, что все с таким участием, с такой ласкою глядели на меня. Я ехала домой, двурогая луна смотрела в окна скучного вагона. Далекий благовест за утреннего звона пел в воздухе, как нежная струна, раскинув розовый вуаль, красавица заря лениво просыпалась, и ласточка, стремясь куда-то вдаль, в прохладном облаке купалась. Я ехала домой, я думала о вас. Тревожно мысль моя и путалась, и рвалась. Дремота сладкая моим коснулась глаз. Ах, если никогда я вновь не просыпалась, я ехала домой.